И сегодня мы будем играть в Murder Mystery. Я стала маркером. А вот Оля... Вот это ты? Какая? Я с пистолетом хожу. А где Дженни? Дженни убили. Дженни? Да, прикинь. Ребята, короче, прикиньте, Оля шериф, а Роуз Мартер с первого раза. С первого раза. Бесят эти люди. Аккуратнее, тут я стою. Как же красиво. Я тебя убила! Кемпер показывает. Все, ты проиграла. Один чел не на карте. Двое чела не на карте. Так, она что, не умерла? Убивай ее. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Парень пишет. Я же говорю. Вот, одна пинка осталась на этой карте. Где? Она в бочках. Ну-ка, следи. Вот, в этих бочках. Тут находится. Ручка? Да, ну коробках. Перепутала немножечко я. Извините. Что за коробка? Да господи, ты дура. Сама ты дура. Вот да, там третья. Пинк, вот. На третья. Третья полка. Кидай в нее нож, господи. Что такая непонятливая. Кидай в нее нож. Опа. Ура! Кто остался? А двое не на карте. Нечестно. Все, у нас двое не карте. Не на карте. Один не на карте, другой, короче, ресетнулся, чтобы смогла выиграть, если что. Нет. А вот второй не ресетнулся. Поэтому ты проигрываешь. Ладно, танцуй. Танцуй. И как же красиво уведет машину. Как же красиво уведет машину. Нечестно, да, вот нечестно вообще. Вообще. Уведет машину. Ой. Как же красиво уведет Это машину. нечестно. Я считаю, ты уже выиграла. Все, ты выиграла. Ты выиграла. Поздравляю. Так, ну все. Давайте. И, кстати, ребята, почему вы спросите скин Оли на обложке другой, а тут другой? А потому что так вышло. Ну, извините. А почему? Потому что поменял. О, давайте воркшоп. Ко мне там строительство. Тут наши двоих дома, а у тебя, а у твой дом нет. Вот так вот станем, давайте. Я буду на строительстве. Это моя любимая карта, я буду на строительстве. Моя любимая, поэтому я так говорю. Как же красиво уведет машину. Я шериф. Я и на строительстве. Итак, Тоже есть. Оля написала, что она шериф. Почему ты я говорю? Не знаю, что говорю. Где? Кто? Пинк! Она нас убила! Где? Посередине. Так, она кемпер. Вот фига. Она кемпер. Вот фига. Чел взял. Как взяли? Как взяли, если она кемпер не Она без ушла? ножа тогда была. О, вот у нас... У нее высокий. Иди песок. показывай нам все. Мы хотим видеть, что там происходит. Вот. А ты с крана попробуй Как спрыгнуть. мордовик. Да, вообще уродина какая-то. Машина. А ты подойди, попробуй. Как же красиво уведет машину.
А ты к ней немного подойди. Беги! Беги! Бери! Она меня убила. Да где? Машина. Вот это мартыриха.